Сегодня, я так понял, что-то случилось, и у нас зима в самом разгаре. Поэтому я оделся потеплее и буду пытаться сегодня вас согреть. Я не знаю, что тут случилось, но такого холода еще не было. Поэтому заходите быстрее в дом и согревайтесь вместе со мной.
массаж. Слушайте, я, по-моему, уже немножечко согрелся, так что можно снять перчаточки. Все-таки без перчаток холодно, поэтому нужно немножечко руки согревать. Подкинем еще дров. Что, гайс, я надеюсь, вы согрелись и не заболели. А если заболели, то посмотрите вот это видео. Я думаю, оно вам поможет. И хорошего вам дня или вечера.